братья, сестры. Знаете, человек, э, такое существо, которому интересно заглянуть в неизведанное. Интересно заглянуть в будущее и узнать, что же там будет. Интересно? Или это не про нас? Очень интересно, да? Конечно. Знаете, есть такой... Э, Есть, э, грядет такое событие, которое в Библии названо День Господень. Слышали такое? Да. Что же такое День Господень? Когда он будет? Кто там будет на этом дне? Что с ними будет происходить? Все это я хочу, чтобы мы сегодня попытались сегодня рассмотреть. И чтобы понять для начала, что такое День Господень? Давайте откроем книгу Пророка Иаиля. Мы сегодня очень много будем и по пророческим книгам, и по Новому Завету. Книга Пророка Иаиля, 2 глава, 1-2 стихи. Трубите трубой на Сионе и бейте тревогу на святой горе моей. Да трепещут все жители земли, ибо наступает день Господень, ибо он близок. Сразу давайте обратим внимание, что пророк говорит, трубите трубою, бейте что? Тревогу. Да, бейте тревогу на святой горе. Что еще? Да трепещут жители земли. Почему? ибо наступает день Господень, ибо Он близок. То есть надо уже тревожиться, бить тревогу, потому что близок день Господень. И дальше читаем его описание. Второй стих. День тьмы и мрака, день облачный и туманный, как утренняя заря распространяется по городам народ многочисленный и сильный, какого не бывало от века, и после всего того не будет в рог городов. И тогда а потом еще к этому месту вернемся. Да. Пророк описывает как день тьмы и мрака, день облачный и туманный. Знаете, день мрака. Вот мы сейчас смотрим на улицу, видим ясный, безоблачный день. А это мрак, тьма. Давайте еще посмотрим. Э -э другое место. Амоса, пятая глава. С 18 стиха. Горе желающим дня Господня. Для чего вам этот день, Господень? Он тьма, а не свет. Тоже, как если бы кто убежал от льва и попался бы ему навстречу медведь, или если бы пришел домой и оперся рукою о стену, и змея ужалила бы его. Раз в день Господень не мрак, а свет, он тьма, и нет в нем сияния. Смотрите, еще видно, что кроме тьма, того, что в нем нет сияния. Это то же самое, как если бы убежал от льва, но попался медведь. Пришел домой, оперся в стену, от стены, его ужалила змея. Вот это Характеристика чего? Это характеристика Дня Господня. Давайте еще посмотрим другое место. Книга пророка Сафонии. Первая глава, 15 стих. День гнева, день сей, день скорби и тесноты, день опустошения и разорения, день тьмы и мрака, день облака Ингуи. опять-таки, встречаем мурак, тьму, да, еще говорится, что скорбь, опустошение, теснота и разорение. Только вот из этих трех мест уже можно понять, что день какой. Тяжелый и страшный. Это очень страшный день. И последнее, что я хочу зачитать, как его пророк называет, можете не открывать, можете открывать. Езекилия, 30 глава. Второй стих в конце. Рыдайте о, злосчастный день. Это еще злосчастный день, да? скорбь, теснота, мрак, разорение. Просто ужас какой-то. Почему? Давайте вот разберемся, почему это будет такое. И для всех ли он такой будет этот день? Это вот для не хорошее замечание. Почему так? Для всех ли он будет таким страшным? Давайте, чтобы понимать, что все-таки день Господень в первую очередь будет все-таки страшно, посмотрим на предшествующие события, какие будут перед этим. Все вы прекрасно знаете Евангелие от Матфея, когда ученики подошли к Иисусу и спросили, когда же будет это, какой признак всего этого, да, это 24 глава от Матфея, они спросили, и он им ответил, давайте прочитаем это место. 24 глава 3 стиха. Когда же сидел на горе Леонской, то приступили к Нему ученики наедине и спросили, скажи нам, когда это будет и какой признак твоего пришествия и кончины века? Иисус сказал ему в ответ: Берегитесь, чтобы кто не прирустил вас. Ибо многие придут под именем Моим и будут говорить: Я Христос и многих Христа. Первый, я это назвал предшествующие события, то, что будет перед этим днем, это будут многие приходить под чьим именем. Под именем Христа будут прикрываться чем-то хорошим, благодушным и говорить, вот я Христос, вот все ко мне идите и так далее. Но что Христос говорит на это? Берегитесь чтобы кто не прелестил вас. В данном случае надо беречься, сюда. Читаем дальше. Также услышите о воинах и военных слухах. Смотрите, не ужасайтесь. Ибо надлежит всему тому быть, но это еще не конец. Ибо восстанет народ на народ, и царство на царство, и будут глады, норы и землетрясения по местам. Все же это начало болезни. Будут Войны, военные слухи. И я вам скажу, что войны на Земле практически за всю историю Земли не прекращались. Ни в одном месте, так в другом. Постоянно идут войны. Мелкие, большие, масштабные, вокальные и так далее. Но войны всегда есть на земле. Всегда восстает народ на народ. Царство на царство. Что еще говорю, мы смотрим? Что будут глады, моры и землетрясения? Голод, болезни, землетрясения. То, что тоже есть. Оно тоже не постоянно. Но оно присутствует. Читаем дальше. Тогда будут предавать вас на мучение, убивать вас, и вы будете ненавидимы всеми народами за имя мое и тогда соблазнятся многие, и друг друга будут предавать, и возненавидят друг друга. И многие уже пророки восстанут и плюстят многих. И по причине умножения беззакония во многих охладеет любовь. И сам, знаете, пиком всего этого будет не войны, не глады, не моры, а именно умножение беззакония. Умножится беззаконие по причине какой? По причине беззакония что? Во многих охладеет любовь. Эпогеем будет вот это, пик беззакония. Да. Сейчас мы видим, что это набирает просто обороты. Мы, знаете, я читаю на одном сайте там новости просто регулярно. Каждый день зашел, посмотрел новости. И там не сколько политических новостей вижу, а сколько сбили того, кто там ограбили там тех-то, еще что-то там, то ребенка подкинули, то расчленили кого-то. Просто ужасы. Знаете, давайте прочитаем дальше. 14 стих. И проповедано будет Евангелие Царствия по всей Вселенной во свидетельство всем народам. И тогда <свят> идет конец. Эпогей, да, я говорю, что будет беззаконие. Но параллельно с этим, параллельно будет в Англии всем народам во свидетельство. Все услышат благую весть о том, что Бог умер за всех, чтобы каждый верующий в Него не погиб. Кто примет, тот спасется. Но это будет проповедное во И когда это совершится, что мы читаем? Придет конец. И еще хочу зачитать с этого же места 37 стих. Это просто как бы к слову о том, что сейчас происходит. Но как было в дни Ноя, так будет и пришествие Сына Человеческого. Ибо как в одни перед потопом ели, пили, женились, и выходили замуж до того дня, как вошел мы в ковчег. И так далее. в каком состоянии были люди? Знаете, одним словом я это назвал беспечность. Ели, пили, женились, выходили замуж. Чего переживать, да? Они ничего, ни, о чем не переживают, они беспечные. Как это было в одниное, так это сейчас. Люди едят, пьют, женятся, выходят замуж. Ничего страшного. И еще одним предшествующим событием я назвал восхищение. Это давайте посмотрим первое послание Кирилла, четвертая глава. Восхищение. Что же это будет? Когда оно будет? Давайте подумаем. Как вы думаете? Сложный вопрос, но он простой. Как вы думаете? Не погибнут. Это очень хорошо. Давайте 16 стих. 4 главы 1 Тесланикийца. Потому что сам Господь при возвещении, при гласе Архангела и трубе Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем. Я вам сделаю акцент на том, что это будет перед Днем Господним. Кто-то может со мной не согласиться, но не торопитесь делать выводы. Мы рассмотрим, почему это именно перед Днем Господним. И кто будет восхищен, как вы думаете? Только те, кто уверовал, только те, кто принял жертву Христа, те будут восхищены. И еще одно событие, которое предшествует Дню Господню. Оно записано во втором Фессалонике. Если перед этим мы читали первое, то это во втором. Третий стих да не простит вас никто никак, ибо день тот не придет, доколе не придет прежде, что отступление и не откроется человек греха, сын погибели. То есть должно много чего совершиться, прежде чем начнется день Господень. И самым последним действием, которое будет, это отступление и открывается человек греха. Что же это за человек греха? Все его знают как бы как антихрист. Здесь много разными терминами его называют. Человек греха, сын погибели, противящийся, превозносящийся и так далее. Но какие же непосредственно события будут происходить в День Господень? Что это будет такое? Если мы уже вот прочитали, как бы Антихрист откроется перед этим, то Его управление, забирая вперед скажу, это есть День Господень. Давайте еще раз вернемся к книге пророка Ииля. Я не буду все перечитывать, но я вам зачитаю еще раз тот стих, который я читал, что как утренняя заря распространяется по горам народ многочисленный и сильный. Мы читали это место уже. Все идет к тому, что народ израильский будет воевать против какого-то многочисленного народа, который называется Гог. Я не знаю, что это за народ. Библия говорит, что он придет с севера. И самое интересное, что они, знаете, такое описание дается, как будто бы не этот народ. Они падают на копья, написано, встают и идут. Они все пожирающие. Перед ними идет огонь. И за ними идет огонь. То есть они идут и после себя ничего не оставляют, как саранча. Саранча, когда поест, наверное, они штурпаки стоят, да? порой и этого не остается. Так вот, после этого народа то же самое. Он идет на народ израильский. И этот часть плана Божия, чтобы они пришли и воевали в Израиле. Дальше пророк Аиль говорит, что в те дни, и это частично пророчество уже исполнилось, и от Духа Моего. Да, вспомните, что дальше? На, на, всякую плоть, да, и будут пророчества цены и дочери ваши, да. То есть, события Дня Господня Бог изливает Духа Святого на кого? На неверующие. Не, не Сейчас Он изливает Духа Святого на Израиль. Именно Израиль получит Духа Святого. Потом уже в третьей главе книги пророка Ииля Бог говорит, что для чего этот народ идет на Израиль. Да, он будет там воевать, но во втором стихе третьей главы Бог говорит, я соберу все народы и приведу их в долину Иосафата, и там произведу над ними суд за народ мой и за наследие мое Израиля, которое они рассеяли между народами и землю мою разделили. То есть придут все народы. Да? Да? Это уже День Господень. Давайте не будем забывать о том, что я сказал, что церковь уже восхищена. Придут все народы. И что Бог сделает с ними? Суд. Вот почему День Господень мрак страшный и ужасный. Потому что само по себе существование и правление Антихриста уже страшно. Плюс ко всему Бог собирает народы в долине Асафата и производит над ними суд. А если в откровении прочитать, что э, кровь будет течь, и там длина потока крови очень большая. Бог произведет суд над грешными народами. Давайте посмотрим еще второй христианикийцам. Какие события будут во время Дня Господня? Вторая глава, то, что мы не досчитали. Посмотрим дальше. Четвертый стих. Противящийся и превозносящийся выше всего, называемого Богом или святыней. То есть человек греха будет каким? Какая характеристика? Противиться, превозноситься, не почитать ничего святого, да? Сядет в храме Божий, как Бог, и будет выдавать себя за Бога. Посмотрим дальше. Восьмой стих. Это тогда откроется беззаконник, которого, это он же, беззаконник его Библия называет, которого Господь Иисус что сделает? Бьет его и тот, Бог его бьет духом усугубьет. И девятый стих, его еще характеристика, того, которого пришествие по действию сатаны, будет со всякой силой, знамениями и чудесами ложными. То есть во время этого дня Господня, когда будет антихрист, будет знамение, чудеса и что еще я говорю? чудеса ложные. Знаете, если, к примеру, я сейчас не только я, вы увидите, как человек сводит огонь с неба. Как вы посчитаете, какой это человек? Обычный человек? Это человек необычный. Либо он имеет какие-то сверхспособности, либо ему повинуются стихии или что-то еще. Да? То есть это не просто какой-то человек. Если этот человек что-то начнет говорить и убеждать, то как я отреагирую? Он тут огонь с неба сводит и говорит, поверьте mm -hmm. мне. Конечно mm же -hmm. я поверю. И вот люди чудесами, этими силами, знамениями, десятый стих дальше, и неправильным обращением. То есть они будут обращаться, они будут видеть, что будет делать этот человек? И обольстятся, поверят ему. <свят> И то, как мы уже когда-то рассматривали, погибель. И знаете, книга Откровения, если ее прочитать, она раскрывает детали Дня Господня более глобально. О чем еще будет сегодня говорить брат Олег? Это чаши, это печати и это трубы, которые будут звучать. И это все настолько страшно, что будет происходить. Там треть людей погибнет, треть э, воды там испортится и так далее и тому подобное. Это будет ужасный день. Но вопрос. Сам ли такой же Что делать, чтобы этого избежать? Громче. Верить. Аминь. Только верить. Но чему? Смотрите, когда Иисус говорил ученикам о том, что, что какие-то события вот эти, которые мы уже сами рассмотрели. Хорошо, все правильно. Ну давайте я уже по своей Можно? Yeah. <coughs> Он дал четкое указание, как поступать. И опять-таки вернемся к Евангелию в 24 главе. 24 глава, 42, и 44 -й стихи. Иисус рассказывает, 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 и словом «и так» Он подводит итог. Итак, бодрствуйте, потому что не знаете, в который час Господь ваш придет. И 44. Потому и вы будете готовы, и по который час не думаете, придет Сын Человеческий. Наша задача, моя задача первоочередная, зная, что будет в Дне Господнем, бодрствовать именно бодрствовать. И помнить. Иисус приводит в притчу, что если бы хозяин дома знал бы, в какое бы время придет вор, он бы в это время бодрствовал. Поэтому Иисус говорит, будьте готовы. Будьте готовы к тому, что придет этот день. Дальше послание к первым. Павел тоже рассказывает о том, что будет в этот день, как поступать, и он говорит, ибо все вы сыны света и сыны дня, мы не сыны ночи, не тьмы, и так не будем спать, как и прочие, но будем бодрствовать и трезвиться. То есть, кроме того, что бодрствовать, еще надо трезвиться и спать. Не спать, не, не размышлять о своем, знаете, там, и дальше читаем, потому что Бог определил нас на что? Да. Можно? Прочитайте, на что Бог определил нас? Не на гнев, в первую очередь. А день Господень это день чего? День гнева. Если день Господень это день гнева, а Бог нас определил не на гнев, а на спасение, то становится понятно, почему церковь будет восхищена перед Днем Господним получили спасение через Господа нашего. И самое важное, что нам надо благодарить Бога за то, что Он нас спас. Знаете, еще э, во 2 главе 9-10 стихом. Вторая глава 13 стих. Мы же всегда должны были верить Бога за вас, возлюбленные Господом, братья, что Бог от начала через освящение Духа и веру истине, то есть Бог, Бог Духом Своим Святым осветил нас, если мы поверили. Избрал вас, опять-таки, как спасению. Не как гневу, а как спасению Бог избирает. Итак, наша задача бодрствовать трезвиться. И как Павел писал в Писании, не спешить колебаться умом, если вдруг нас кто-то что-то скажет, что день Господень уже наступил. День Господень не наступит до тех пор, пока не совершатся ряд событий. Пока Бог нас, тех, кто принял Его жертву, не заберет к себе, не спасет, как Олег, кто в то воскресенье говорил, из, от, от гнева, от годины искушения. Наша задача ⁇ бодрствовать, трезвиться и не спать. Друзья мои, давайте будем молиться.